Сегодня 26 октября, день рождения Бориса Бугаева, который все мы знаем по его литературному псевдониму – Андрей Белый. Самое интересное, что когда Борис Бугаев выбирал свой псевдоним, он сначала хотел, чтобы его псевдоним звучал как «Буревой», потому что буря, потому что натиск. Но один из очень интересных людей, его современников, высмеял его, поднял насмех, сказал: «Буревой, да, это очень похоже как Бори, вой, надо искать что-то другое». И Борис Бугаев стал Андреем Белым. Андрей Белый. К Этипруссу, поэта, критику, мемуариста, специалиста талистуди поэтичи, выгет миль фигуре в ленинта символизму руссу, уль модернизму мод дженерали, Андрей Белый, лисем пропью Борис Бугаев. Твилет фестита о шринт октубру, талельт мин мия, от миним. В Моска, филь фамилия таль математику, уль философу лейбницьян, проминенти Николай Бугаев. И деканта департамента физика, уль математика таль университета та Моска. Ува киберфламбиент кольт хафна та Моска профессореска. Фиснин бейн эльфтмин мия уихет удисайн, у эльфтмин мия диса удисайн. Борис Бугаев студия фель джинназию фамус та Поливанов. Фейн флахар снин сар интересат фель буддизму у флок культизму, ватли студия литература. Флельфтмин мия диса удисайн дахаль фель факульта таль физика уль математика фль университата Моска и шьенцы натурали. Фен и градова блонури, флельф дисамия утлита. Андрей Белый, звезда. Упал на землю солнце красный круг, и над землей стремительно блистая, приподнялась зеркальность золотая, и в пятнах пепла тлела. Все вокруг вдруг стало и туманисто, и серо. Стеклянно зеленеет бирюза, и яркая заяснилась слеза. Алмазная, алмазная Венера. Кеугба. И чирку ах марташем шва афларт, уфу и динье, и утыди, бель алва колла, телет спекуларита дебия, ликинете тле, блер айя талермит. У колёш фельмадвар, сарминну фих, грис уэмчай пар. Турквас хеджиджи, эт яти флагдар, уфеджет дема лючида, диамантина, кеук базария диамантина. Солнце. Солнцем сердце зажжено, солнце к вечному стремительность, солнце вечное окно в золотую ослепительность. Роза в золоте кудрей, роза нежно колыхается, в розах золото лучей красным жаром разливается. В сердце бедном много зла, сожжено и перемолото. Наши души – зеркала, отражающие золото. Ишемш, бишемш иль альп мишалла, ишемш им бетвозита аль этернита, ишемш ти адеима, атамиш деби, варда фидеп, танокли, варде тед бантель бельмот, фельвард и депта раджи, этьенштерет, паннар ахмар. Фель альп мискин, хафна хазен, инхара уинсаха, рвихна и куну мирия, лирифлетту деп. Атконки в смайту и традиционит, мелантология цяй, таль поэзия русса. Всего доброго, дорогие друзья. Инсельмельком.